вечер всем. Конечно, после такой прекрасной ноты, таких прекрасных песен, не так просто выступать. Тем более, что у меня сегодня такие стихи не самые веселые. Да, и, к сожалению, действительно много людей уходит в это время. И вот мой друг недавно тоже еще один очередной уход, другой план. Приходит время и уходим, оставив сцену, роль отыграв, сверкнет звезда на небосводе, привет оставшимся послав. Другая мерность, жизнь другая, и все ж тоскливо на душе. Быть может, много не додали всем тем, кто не придет уже. Пошлем же света луч из сердца и нежность от души к душе. Дадим посыл любви безбрежной им подниматься налегке. Неожиданное письмо. Угасший взгляд буравил потолок. Мечтал о небе перед смертью. Он, бывший летчик и пилот, не в силах справиться с постелью. Шаги и смех в палату сестры. Опять придется убирать. Смотри-ка, мертв, уже холодный, кого-то ждет его кровать. Она вот к столику пригнулась. Эй, глянь, письмо, кому отдать? Красивый почерк, ухмыльнулась. Как неуклюжий мог писать? В строке заглавной рисовалась. Отдать сестре. Дать прочитать. Мурашки телом побежали, а взгляд по строкам вниз скользил. Я для тебя лишь дряхлый старец, что напрягал и пить просил. Был неуклюж и немощен, я знаю, дрожали руки, кружки рассыпал. Ты раздражалась и ругалась, а я в душе переживал, прости, что падали тарелки, и слишком часто звал тебя. Ах, жизнь матушки-проделки, я был больным-то не всегда. Поверь, как ты когда-то молод, подросток, юноша, отец. Да, видно, кончен жизни порох, последний час и мой конец. Меня ты видела лишь слабым, нелепым, жалким, без зубов, а грудь моя светила славой рядами звезд и орденов. Живи, дочурка, только помни, что жизнь не вечна, увы. Как жаль, что молодость проходит. Дай Бог здоровья, доброты, сестра. Глазам своим не веря, он это мне? Ну да, ну да. Слеза закапала на тело. Ах, как была я неправа. И осень, виртуозно шальная. Разлисталась дождями, разбодрилась листвой, расшумелась ветрами, унося весь застой. Виртуозно шальная в ярких юбках резных станет скромно нагая и уляжется в стих. Да задуматься глубже, жизни мудрость собрав, тут и там смотрят лужи, слезы неба вобрав. Не проходит бесследно ничего никогда, и все чаще заметно серебрит седина. Танец осени дивный, свой ток подводя, как гипноз регрессивный погружает в себя.
Он трепет с души скинет, без иллюзий прикрас, и отнюдь не невинно маски снимет все с нас, очень ловко срывая, как листочки с ветвей, за собой увлекая в тайны голых аллей. Браво! Ну и что хочется сказать, как-то обычно было так, что как бы ограничено, можно было больше взять что-то, хотя бы чтобы на другую ноту выйти, что чем дальше, тем больше, думается, люди приходят к осознанию, что жизнь – это привилегия, и каждый день подарок. Я вот сейчас вспомню такое четверостишее. Еще есть день, чтобы любить, еще есть день, чтобы творить, за все простить, благодарить и просто так счастливым быть. Чего я всем желаю. Браво!